постоянный. Кстати, ты знаешь, интересно, что мне сейчас такое пришло осознание прикольный момент, когда ты говорила про булочки и похудение, потому что это моя актуальная тема была какое-то долгое время. И это же тоже про привязку, ну, еда в моем случае, Да. да, про то, что эмоциональная привязка, урегулирование, ну и все. И вот буквально недавно, неделю назад, ты просто так поделиться чисто про мое осознание, которое мне сейчас только что щелкнуло. У меня реально произошло какое-то прозрение в том, что я столько с этим боролась, я столько с этим всего делала, а потом я обратила внимание на свою спину, почему спрашивала, и поняла, что, блин, это реально что-то сделать со спиной, потому что я реально не могу малого носить, он у меня не ходит. Я реально понимаю, что не могу его носить, мне тяжело, но все равно надо его носить, потому что в туалет поесть. И мне щелкнуло, я начала как бы спиной заниматься, но при этом всем щелкнуло, что я вообще отпустила еду, что я перестала заедать, что я перестала есть. Я пошла там в зал, в бассейн, и мне такой кайф. И я типа, там есть еда, ем, нет еды, не ем, там хочу этого, поела, не хочу этого, не ем. Ну, ты знаешь, вот это вот, это опять же сдача. Ну, не знаю, насчет там до конца, не до конца. Но это такая вот какая-то свобода, она действительно присутствует, такая какая-то свободная в этом плане. Оно бывает, знаешь, как еще, когда появляется более какая-то такая важная задача, как ты себе ее видишь, да, как ты себе оцениваешь, тогда у тебя просто вот вся шелуха, которой ты занимался, она все просто сваливается. Но может наступить такой момент, просто если это как привязка, она есть, допустим, возвращается все на круги своя, все хорошо, важность там какой-то первоочередной задачи, Фокус. да, фокус, и ты потом опять вернешься, такое может быть. Это называется как есть семя, да, и при благодатной почве оно прорастет, Да. если оно действительно есть. Да. Вот. А такой пример, он очень хорошо показывает, какую мы хрень себе придумываем, да, когда как бы все классно, что бы поделать, да, пойду-ка я там, не знаю, там, ну что там, займусь этим, а когда хопа какая-то такая ситуация в жизни, хлобысь тебя, и у тебя вот это все, что ты придумал, важности какие-то свои, с которыми ты бегал, они просто у тебя сдуваются, как мыльные пузыри. Ты понимаешь, что, блин, ну чем я занимаюсь, зачем, для чего? Вот. Они как бы такие показывают эти ситуации, что мы себе выстраиваем не какие-то игрой, вот играемся в игрушки, по факту. Потому что, это столько таких можно ситуаций вспоминать, повытаскивать, когда раз что-то другое, то есть и все, и у тебя вот то, что тебе казалось вчера так важно было, так оно вот прям, блин, без этого жить не могу. Сегодня все ты смотришь, не, зачем я это делал, не надо. Ну, мелочей таких много. Вот. Но, может быть, если это семя есть, может потом вылезти по факту. Поэтому мы здесь, как бы, видишь, есть такие, да, типа, как они, не знаю, практики, не практики, типа внимание переключить. Не совсем то. Оно как бы работает, видишь, на время. Если фокус внимания переключаешь куда-то, оно показывает действительно тебе, как вот это внимание работает. Да, куда ты его направляешь, что и тебе кажется, ты этим становишься, оно важно, и ты вот себе бегаешь, носишься, да, переключил. Но мы говорим об источнике внимания. И вот быть этим источником внимания. Когда ты источником внимания, тебе не потребуется уже на ограниченном поле что-то переставлять, и ты как бы всегда им. И ты как бы в наблюдении, и когда приходит что-то, какая-то мысль, влекущее действие за собой, ты уже многие действия просто не делаешь. Ты знаешь себя как себя. Потому что все эти действия, они связаны все равно с механизмом тела. Я тело. Я есть тело, и телу что-то надо там что-то сделать. Как-то его в лучшем виде презентовать. Там что-то такое. Как бы я не говорю о том, что ничего делать не нужно, не надо там в крайности какие-то вдаваться. Мы говорим о поиске, да, о сути. Что изначальное, стоящее за всем этим. И как бы обнаружить это, и вот в жизнь это привнести, попробовать этим осмелиться, этим жить, этим знанием. То есть постоянно об этом помнить, что я это не то, что я сейчас о себе думаю, а я это
нечто большее. И все. И дать этому прорасти, это такой процесс не быстрый. Надо помнить, что времени нет, Лиза. Завтра бах и смерть. А ты бегаешь там, и все, понимаешь? Можно расплодить этот, не знаю, там, эту практику, там, поделать сначала то. А прикинь, вот это почему такое существует? Потому что ты думаешь, что у тебя еще 100 лет жизни впереди, а если их нет? И что? Поэтому всегда я кто? Кто я?